Почесним нагрудним знаком за збережне життя нагороджується Полякін Олександр Борисович. Це той чоловік, якого ви бачили на хамбі. Так приймати поля. Цей лікар взагалі у нас любитель адреналіна. Він як не на хамбі, так на пінзі. А на пінзі вони таке відтворяють. Слава <реку> Україні! <реку> Героям слава! Я в нужное время? Нет. Вот мы курим, мы травимся, а вы пропагандируете. Рекламируете сериал. Да? Я показываю жизнь. Yeah, I've blue. Субтитры создавал DimaTorzok Я тут так, мы уже передали. Сейчас я тут біля медики, они могут детальнее рассказать про характер травмы. Значит, состояние средней тяжести, ранение в проекции правого уха, входное отверстие. То ли это пуля, то ли это осколок. Состояние средней тяжести в сознании. Передали 95-й бригаде медикам на эвакуацию. Будет, будут вести его на Лиман, стаб-пункт. Из центра событий. Вот я вот работаю с, боль... С этим. С... Mm -hmm. -да. вот. Где-то сверху. Вон... Да? Ну, так, а... Так, с тревелом, что-то там рассказывал. Открывай Ильича. Вовчаку, привет. Открывай, Я так. Переложим? Там можем прямо. Вот це... отдадим этим. Мама забирай. Не, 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 у него там кровопотери вообще никакого. Так, надо подивитися еще раз клюзейку. Там надо будет положить тебя вещу.